Здравствуйте. Расскажу такую ситуацию. Калина 2012 года, 60 пробег родной. При наборе скорости 40 километров. Такое ощущение, что скипели колодки и либо выжимной подшипник. Выжимной ступенчатый подшипник. Прям набираешь скорость и такой звук. Как бы. Но такое ощущение было, что скипели колодки. Вот как снимать колодки, вы, наверное, все знаете, но я покажу. Это просто откручиваете болты колеса, откручиваете направляющие суппортав, вот они. Там на 17 ключ, который держит гайку, держит саму направляющую, и гайка на сколько? На 13. Гайка на 13. Это которая именно суппорта направляющего. Вот. И все. И вот увидел такую ситуацию. Достал колодки. Не знаю какой фирмы, но колодка отдельно. Вот колодки еще хорошие, но колодки отдельно. Понимаете, да? То есть при наборе скорости просто вот какие-то китайские колодки. Не покупать такие. Хорошо, что я поменял их, а то они мне тут диск проточили бы хорошо. Таким образом. Хорошо, что не вылетели нигде. Буду устанавливать Лада, Спорт, заводские. Вот такая ситуация. То есть если у вас при наборе скорости что-то свистит, и именно слышите, что в колесе, не думайте, что это ступенчатый подшипник. Попробуйте разобрать. Либо колодки скипят при ходу, то есть может быть сам суппорт уже подизносился, либо что-то с колодками. Вот у меня что-то с колодками. Ладно, спасибо за просмотр. Подписывайтесь. До свидания.